Всем привет! Это «Колпак свистит», подкаст о ментальном здоровье. Здесь я, Наташа Соболева, И я, Катя Анакой. и мы будем говорить о том, что свистит у вас, у нас и у наших гостей под колпаком. Да, Катя? Что у тебя свистит? У меня много чего свистит, и вместе с Наташей и нашей небольшой командой мы уже 6 лет говорим о ментальном здоровье публично. Мы делаем большой Док-Пси-фест, это онлайн-фестиваль, куда мы приглашаем огромное количество специалистов из сферы ментального здоровья и говорим с ними о том, что свистит у многих. Да, тут, честно признаться, у нас небольшая команда, нас 7 человек, но у нас у всех периодически свистит, и причем у каждого свое, и мы в тесном маленьком кругу очень часто это обсуждаем. Хочется обсуждать это на большую аудиторию. Да, плюс у нас есть целый пул очень классных людей, с которыми есть что обсудить, которые хорошо знают о том, что у нас под колпаком. А на фесте самые большие отзывы, самые яркие отзывы получают выступления, где спикеры делятся чем-то личным. И подкаст мы оставили для того, чтобы поговорить с нашими гостями, как с друзьями на кухне. Да, и я тут соглашусь с Катей. И для меня, и для самой, и правда, в отзывах люди говорят, что когда спикер, особенно если это специалист, да, который работает в сфере ментального здоровья, и если он делится чем-то достаточно уязвимым, личным, что он сам переживает, о чем думает, что его беспокоит, это вызывает огромный отклик и создает ощущение, которое вообще-то является главной идеей нашего проекта. Такое ощущение, что никто не один. И вот когда человек может это почувствовать, как нам написали, как ромашковый чай и покой, что мы не одиноки в том опыте, который проходим. Да, это как ромашковый чай меня так зацепило, и, кажется, подкаст поможет нам поделиться ромашковым чаем с теми, для кого мир уже давно пахнет как self-harm, как стопроцентный кортизол. Кажется, ромашкового чая много не бывает, поэтому ставьте чайник, мы скоро начинаем.